канал СЛП. То есть сейчас мы будем разводить костер в сыром лесу. Я костер развожу в сыром лесу именно я с помощью сухого горючего, потому что, допустим, на моей практике это самый оптимальный случай. Сейчас мы очистим землю от этой вот всей штуки, ну то есть до песка. Так, все, продолжение идет. Мы яму откопали сейчас. То есть мы кое-какие-то места, сразу скажу, все сырые. Дождь шел у нас где-то. Не следует. Ну. У нас, то есть я угрожаю таким горючим, как повторял. Ветки все сырые, у нас шел дождь. У меня уже где-то 3 такой сильный. Сейчас он, ну, мы хотели вчера снять, но дождь был, мы вчера не сняли, потому что вчера как бы, ну, дождь такой сильный. А сегодня нормально. Это мой метод, как я обычно разжигаю сухим горючим. На низ ложу толстые сырые ветки. И сюда уже ложу сухое горючее. Сейчас его подожди. У нас все в пакетиках, потому что чтобы дождь не намочил. У меня, в принципе, сюда все в пакетиках. Вот горит сухое горючее. Наверх мы ложим аккуратно, чтобы высыхали мелкие веточки. Когда они высохнут, они возьмутся гореть. В дальнейших видео мы будем показывать выходы в лес и так далее. То есть разжигание костра разными способами, допустим. Этот один из самых легких, а все остальные там будут с помощью батарейки, там, с помощью огнива, может быть, попробуем. Вот так вот. Сложим наверх и веточки. То есть, почему вот этот способ самый оптимальный при дожде? Потому что не надо долго корячиться, собирать с помощью топора, обрубать поленья. То есть, ну, потом это, надеюсь, мы покажем, как делается. То есть, ну, с одной спички костер в сыром лесу. Так, ну, самый оптимальный. Оптимальный способ. И сильно не надо налаживать, чтобы пропускало воздух, чтобы было горение. Еще вот, когда вы будете эту яму копать, то в ней корни. Корни сами по себе, они как дерево, сухие. То есть можно еще все подлаживать. Вот. Сейчас главное подождать. Дождь усиливается. Сейчас мы поставим на стоп, чтобы потом... Поставим? Что стрелку? Все. Все. Когда костер стал, ну то есть уже такой устойчивый, можно подлаживать такие дрова покрупнее, чтобы они сушились. Их не на сам костер, а их сбоку. Они будут сушиться и потом сами загорятся. А вот такие вот, то есть, ну, мелкие, их можно и сверху, они тоже. Но они быстрее засушатся и загорятся.
Вот попробовали, то есть, ну, решили снимать, ну, свой канал. Ходили много мы, то есть, в лес, ну, на такой опыт чуть-чуть есть. Ну, решили снимать. Ну, не знаю, как получится, не получится. Вот так вот. Так, на стоп. Вот так вот. Вот это мой способ разведения костра в сыром лесу. То есть, ну, тут, где нету возможности. Ну, допустим, я, допустим, с собой топор не беру. Беру так иногда, когда длительные походы. А так, то есть, ну, у меня всегда сухой горючий с собой. Развожу костер им. Ну, когда очень сильно уже нужда. А так, мы разводим костер, ну, разными способами. Потом, когда будет время, мы все снимем. То есть, ну, вот так вот. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. И все.